теперь чихаю аккуратно. Короче, еду на металлоприемку забирать деньги за вчерашний металлолом. Сегодня подготовка к рыбалочке. Завтра поедем на рыбалку. Для вас будет это в этом видео. Не знаю, что там будет за рыбалка у нас, но мы набрали всякой херни. Там прикормки и для рыбы, и для себя, короче, и для всех, короче. Кто там есть, желающих, всех накормим. Поэтому едем завтра раздавать лещи, короче. Посмотрим, что получится. Сейчас заберу лавешки и дальше свяжусь с вами. Все, пацаны, короче, забрала лавешечки. Вот он чек. На десяточку, короче, вышло сегодня у нас. Вот сегодня. Ну, сегодня забрал только. Вот они деньги. Это то, что вчерашний металлолом. Вот они деньги и копейки. Короче, если быть точным, сейчас скажу сколько. 10 659. Это вес 969 килограмм. 969. Да. Либо процент за 40 поднялся. Может, я что-то неправильно посчитал. Может, лимит доверия исчерпан. Но по мне кажется, маловато. Да ладно, хрен с ним. Не буду уж. Там копейки. Ну вот так, короче. Не знаю, что сегодня делать. А я знаю, что сегодня делать. Или не знаю, что сегодня делать. Так, пацаны, ну все, наступило утро. Утро раннее. Ну нахрен такую рыбалку вставать так со сране. Не мое это. Вставать так утром, рыбалка это мое, конечно. Жду сейчас братишку. Братишка вроде говорил, там еще друг его собирается ехать. Ну не знаю, сейчас посмотрим. Вон он идет. Хоббит-отшельник. С каким-то... С какой-то кастрюлькой. Братуха, это подкормка, надо куда-то положить. Подкормка? Ну. Я думал, это нам пожрать несешь. Привез тут подкормку, каши наварил. Говорит, сегодня будем есть кашу. Выглядит как картошка. Раньше... Рюкзак опять сюда ставить, а то опять обоссусь нахуй, в прошлый раз. Да, все, нынче не ссать на сиденье. Ты что, снимаешь? Да. А что, славян где? Он, короче, уснул, походу. Да? Ну, типе, бать. Ну, понял. И что, кого едем вдвоем? Ну, поехали вдвоем. Ну, все, пацаны, короче, примчали мы. Сейчас мы покажем место. Народ едет там за нами, как в городе машин. Короче, приехали на заливчик. А тут как в городе. Везде одни палатки. Там гаишники даже стоят. Как в городе, нахуй. Он за нами из леса, он машины выезжает. Народ еще только подтягиваться начал, а уже народу ему. Но мы, конечно, без палаток, без таких. У нас по-свойски. Мы, короче, как-то сами по себе. Мы сейчас зато взяли самую хитрую прикормку. И вся рыба сейчас к нам сбежится. Смотрите сейчас, как все к нам побегут рыбачить. Сейчас покажем мастер-класс. Следующие наши действия. Выбросить в бур, чтобы потом его искать. А Денчик, я, говорит, хочу почистить снег, говорит, для палаточки-то, конечно, вообще романтика. Тишина такая, парни, вообще прям на природе кайфово. Вроде как на природе, а вроде как в городе. Все вокруг. Такой городок чисто рыболовный. Вон Денчик взял себе день загорать. Сегодня будем как на пляже. Сейчас рыбаки-то увидят, скажут, что за сектанты приехали. Какие-то треугольники, скажут. Что вы там про это? Да, Снимаем буримся. ножи, буримся.
Братан, кинь-ка, пожалуйста, ковшик. Слышите эту музыку природы? Бля, парняги, короче, был, прикиньте. Не снимал ни хера, сколько вот сидел, только вот начал, бля. О, заговорил, бля. Задышал. Такой вот хвостик, короче. Мой первый лещара. Ну это, конечно, не лещара, так как почти подлещик, но один хрен. Ну, пацантры, все, иду одевать камеру. Второй лещ, ёпта. Достал сейчас. Он красавчик. Все, одеваю камеру, короче. Теперь буду стараться снимать, если будет попадаться на камеру. Пацантры, вот так вот у нас на рыбалочке происходит обед. Видите? Машину, чтобы лишний раз не греть, короче, мы это... Горелку расположились, сосисочки, хлебушек. Здесь одних бутербродов набрали на 2 дня. Ну вот, в машине тепло стало сразу. А сейчас логотип канала напишу. Вот так вот. Вот, греемся. Сейчас покушаем. Ты закинул, да, туда? Сейчас пока прикармливаем луночки. Закинули туда прикормку. Пока больше 2 лещей не поймали. Ладно, приятного аппетита. Мужики подъехали с потехой. Сейчас будем рыбу смотреть фильм, блядь. Мужики, короче, с ночевой приехали на Соболентусе. А мы сейчас опять будем чаевничать. Они с камерой пошли, короче, искать рыбу. Там в натуре камера, подводная лодка. Заводи свою печку, нахуй, газовую. Микроволновку делай. Я запустился. Давай, братуха, показывай мастер-класс. Сначала, короче, еле завели горелку, налили в стакан сока трахунового. И потом, короче, блядь, запотевает стекло сверху. Сейчас, минуточку, исправим. Можешь пониже просто ее отпустить. Трахун нагрели горелкой. Нет. Теперь горелка греет нас. Так что горелка без трахуна не работает. Закрываем, ебать, первый. Микроволновку запускаем. Таким образом мы подогреваем бутерброды. Так можно на уху приготовить. Короче, бутеры получились прям не отличишь от микроволновки. Даже сыр потек, он, смотрите, течет. Сейчас сосиски будем жарить. Будем жарить сосиски на нашей портативной печке. Вот так вот поджарить нужно. Где он стресс плавился? Вместе с пальцем смыл. С ногтями. Походу мы пока кушаем, уже солнце сядет. Так, пацаны, короче, замерзли вообще уже. Солнце село, стало резко холодно. Улов сегодня, конечно, уловистый. Вывалю сейчас вам показать. Такие вот, короче, рыбаки. Денискин. Это моя добыча. Но все равно душу отвели, порыбачили маленько, сейчас греемся.
Все он уже разъезжаются, собрались, уезжают. Сейчас покажу соседей. А вот соседи у нас ловят. Они уже профессионально, конечно. Что-то больше, да, бурили, достать что-то не могли. А? Нет, лунки. Ну, это вообще нормально. С утра, да, с самого? Правильно. Только приехали, да? Да не, мы-то не только приехали. Мы просидели весь день и ни хера не поймали. Я думаю, увидели, что вы из палатки да выкидываете. А мы что-то так. Там мы новички в этом деле. Ладно, научитесь. Да, ладно. Ну вот, короче. Собираемся, еду домой. Сегодня смонтирую это короткое видео, наверное, получится. И выложу. Сейчас прибираемся, собираемся. А это мужики приехали с ночевой, которые с камерой были. На Соболе приехали, они будут ночевать сегодня, рыбачить. Но мы, к сожалению, не будем. Ну все, пацаны, короче, собрались мы. Сегодня день закончен, видео закончено. Едем домой, короче, желаю всем огромной удачи, здоровья родным и близким. До скорых встреч, завтра будет новое видео, завтра буду снимать. Буду стараться чаще, короче, снимать. Все, братан. Всем счастливо. Всего доброго. Всем спасибо за просмотр. Нарыбачился сегодня. Аж сопли побежали. Все, короче, отключайся.